Всем привет! С вами Курганова Юлия Николаевна. Я врач-кардиолог. Добро пожаловать на мой канал Кардиоблог. Если вы все еще не подписаны на мой канал, тогда подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, оставляйте обратную связь. Это поможет моему каналу развиваться и выходить в рекомендации. А это значит, что мы с вами можем спасти чью-то жизнь. Под видео моя подписчица оставила комментарий. Спасибо. Всегда слушаю с удовольствием. Очень приятно. Но в этом посте я бы хотела расшифровку всех пунктов, чтобы не заглядывать в Google. Термины все медицинские, а пост для нас, обывателей. Один из терминов, который прозвучал в этом видео, это был термин синдром обструктивного апноэ во время сна. Давайте разбираться. Апноэ – это полное спадение верхних дыхательных путей, прекращение дыхательного потока длительностью более 10 секунд. Апноэ может быть центрального или обструктивного происхождения. Центральное апноэ – это компенсация на какую-либо патологию, например, острое нарушение мозгового кровообращения, то есть инсульт, в результате чего дыхательный центр не выполняет свою основную функцию дыхания, то есть забывает дышать. Обструктивное апноэ – это апноэ, возникшее в результате механического сдавления. Синдром обструктивного апноэ сна – это повторяющиеся эпизоды частичной или полной обструкции верхних дыхательных путей при сохраненных дыхательных усилиях, то есть дыхательный центр работает, выполняет свою основную функцию. При этом нарушается нормальная структура сна и снижается насыщение крови кислородом. Внешне это проявляется храпом и дневной сонливостью. Механизм развития синдрома обструктивного апноэ сна. Нормальное дыхание. Через нос воздух проходит и попадает в трахею. Храп. Частичная блокировка дыхательных путей. То есть происходит вибрация мягких тканей при прохождении воздуха. Обструктивное апноэ – это полная блокировка дыхательных путей на уровне мягкого неба, корня языка, надгортанника. Как это происходит? Пациент засыпает. В результате снижается тонус мышц глотки. Происходит снижение насыщения крови кислородом. В результате спадаются верхние дыхательные пути. Происходит снижение насыщения кислорода во время сна, в результате чего мозг пробуждается. Происходит нарушение структуры сна, головной мозг посылает сигнал, что нужно увеличить тонус мышц глотки, в результате чего возобновляется дыхание, цикл повторяется снова. Самый любимый вопрос пациентов: доктор, а в чем причина? Первое – это пол. Женский половой гормон прогестерон защищает женщин до наступления менопаузы. Второй пункт – это возраст. С возрастом снижается упругость слизистых, уменьшается тонус мышц. Третий пункт – особенности строения лицевого скелета. А именно, микрогнатия – это врожденное недоразвитие челюстной кости, ретрогнатия – смещение челюсти верхней или нижней назад. В результате уменьшается передний и задний размер глотки. Это приводит к спадению дыхательных путей. Четвертый пункт – анатомические дефекты глотки. Это аденоиды, гипертрофия небных миндалей, новообразования. Пятый пункт – эндокринологические заболевания, гипотиреоз,
при котором снижается функция щитовидной железы, это приводит к прибавке в весе. Акромегалия – избыточная продукция гормона роста. Человек сам по себе большой, огромный, да, это приводит к макрогласии, увеличению языка. 6 пункт – нервно-мышечные заболевания. 7 пункт – нарушение носового дыхания, искривление носовой перегородки, носовые полипы, аллергические риниты, ОРВИ. 8 пункт – это беременность, набор массы тела, отеки, ринит беременных. 9 пункт – ожирение. У пациентов с 3-й степенью индекса массы тела больше 40, тяжелая форма синдрома обструктивного апноэ сна отмечается в 60% случаев. 10 пункт – это вредные привычки. Курение приводит к отеку слизистой, к хроническому воспалению слизистой. Употребление алкоголя расслабляет мышцы, снижает чувствительность мозга, гипоксия. 11 пункт – прием лекарственных препаратов, таких как миорелаксанты, транквилизаторы, снотворные, наркотические анальгетики. Наркотические анальгетики, они угнетают работу дыхательного центра в головном мозге. Клиническая картина. Утомляемость, головная боль утром, сонливость в дневное время, неполноценный ночной сон, нарушение памяти и внимания, мокрая подушка, частые мочеиспускания, не всегда связанные с простатой. Увеличение, повышение артериального давления. Это рефрактерная или ночная артериальная гипертензия. О видах опасных артериальных гипертензий я рассказала в видео на своем канале, которое называется «Какое артериальное давление и пульс характерны для инфаркта». Прибавка в весе, остановка дыхания во сне, храп, ночные нарушения ритма. Диагностика. В диагностике используют такие методы, как полисомнография, является золотым стандартом для того, чтобы установить диагноз синдрома обструктивного апноэ сна. Также используют респираторный мониторинг и компьютерную сомнографию, по результатам которой определяют степень тяжести заболевания, то есть определяют количество остановок дыхания у пациента в течение 1 часа. До 5 остановок за час – это норма, от 5 до 14 – это легкая степень, от 15 до 29 – это средняя степень, от 30 и выше – это тяжелая степень. Лечение. Лечение может быть хирургическим, но золотым стандартом лечения синдрома обструктивного апноэ сна считают СИПАП-терапию. СИПАП – это прибор, который подает воздух, и у него всегда одно рабочее давление. Есть еще БИПАП-терапия. Прибор также подает воздух, но у него 2 рабочих давления. То есть на вдохе давление увеличивается, на выдохе уменьшается. И он является более физиологичным. Но приборы назначают по показаниям, и также они имеют определенные функции. Да? Прибор можно выставить и подобрать под каждого пациента. Лайфхаки для тех, кто досмотрел это видео до конца. Не любой храп – это апноэ, но это начальная стадия. То есть мышцы глотки расслаблены, и они бьются друг от друга при прохождении воздуха. В результате возникает звук храп. Когда обращаться? Когда храп сочетается с одной из жалоб. Это мокрая подушка, частое мочеиспускание, повышение артериального давления утром, сонливость днем, непродолжительный ночной сон, увеличение массы тела. На чем стоит заострить внимание? Самое простое –
это посмотреть размер воротника рубашки, которую вы носите. 43-44, стоит проверить апноэ. Вы встаете больше одного раза за ночь, чтобы помочиться в туалете, стоит проверить апноэ. Сейчас время стресса, и многие пациенты проходят консультации у психологов и получают лечение у психиатра. У пациентов с лишним весом, перед тем, как назначить препараты, из-за того, что у них рыхлая глотка, стоит проверить апноэ. Если вы проходили обследование, суточное мониторирование артериального давления, СМАТ, вам в заключении написали Night Picker Non Dipper. Это говорит о том, что у вас повышается давление ночью. Стоит проверить апноэ. Резистентная артериальная гипертензия. Это говорит о том, что в лечении вы используете более 3 препаратов для снижения давления, и они неэффективны. Стоит проверить апноэ. Холтеровское мониторирование ЭКГ, ночные блокады при нормальном синусовом ритме днем. Нота бene, что здесь важно помнить? Не каждая блокада требует установки кардиостимулятора. Если блокады только ночные, а днем синусовый ритм, здесь поможет СИПАП-терапия. То есть нужно лечить синдром обструктивного апноэ сна. Спасибо всем, кто провел это время вместе со мной. Я благодарю вас за просмотр. Поздравляю вас с наступающим Новым годом. Желаю вам отличного настроения. Пусть вас окружают любимые люди. Помните, что сердце – это единственный орган, который бьется за вас до конца. Берегите себя и своих близких.